Вот, вперед. Есть. Наводчик, наблюдение. Есть. Есть. Мех, давай. Здорово, танкисты! Это канал Armored Warfare, и сегодня мы поговорим о танке третьего уровня Т-62. Т-62 это основной боевой танк СССР, который производился на базе Т-55 с 1961 по 75 год. Это первый танк с гладкоствольным 115 мм орудием и хорошей тяжелой броней. Как создавался танк Т-62? Основным боевым танком СССР на протяжении 50-х годов, как мы все знаем, были Т-54 и Т-55. Танк постоянно совершенствовался, но этого было мало для противостояния, например, американского танка М-48. К тому времени американский танк имел в своем боекомплекте подкалиберные снаряды с отделяющимися поддоном и не вращающимся кумулятивными снарядами, пробивающие броню советского танка на нормальных дистанциях боя. Заводские испытания танка были завершены в 1958 году и по их итогам 31 декабря того же года Министерством обороны было утверждено создание в 1959 году второго варианта Объекта 165, еще более приближенного к конструкции серийному танку Т-55 и был принят на вооружение с 1961 года. Танк имел неплохие показатели к тому времени. Мощность двигателя 580 лошадиных сил. Танк Т-62 имеет массу 37 тонн и при такой массе он разгоняется до 50 км в час по шоссе. Броня танка стальная катанная, элитая гомогенная. Лоб корпуса 100 мм, борт корпуса 15,79 мм, корма 46 мм, лоб башни 242 мм, борт башни 153 мм. Танк в игре, грубо говоря, не сильно нагибает, но в знающих руках этот танк и может вытворять такое, как говорится, в руках профессионального убийцы даже зубная щетка смертельное оружие. В играх World of Tanks и в Armored Warfare танк Т-62 реализован по-разному по части реалистичности физики. Например, танк Т-62 World of Tanks более маневренный и шанс рикошета при попадании брони очень высок на мой взгляд. Armored Warfare танк в плане реалистичности воспроизводит реальный танк. То есть в первых секундах игры ты начинаешь чувствовать, что ты реально катаешься на танке, который двигается и стреляет как реальный танк. На мой взгляд это все заметили. Я не хочу никого обидеть в плане, что меня может смотреть фаны игры World of Tanks, хотя я большое время провел именно там. Если у вас возник вопрос качать танк или нет, то безусловно его нужно качать, потому что танк хорошо бронирован, имеет хорошую боевую мощь, его можно отнести к категории LT. Танк пробивает другие танки просто на ура. Берем подкалиберные снаряды и устраиваем там месиво направо и налево. Ему трудно пробить американского танка Леопард, который мне просто не дал шанса что-либо противопоставить при встрече в игре. Паттона танк пробивает и в борта, и в корму, а вот башню пробить, к сожалению, очень сложно. А другие батареи 1, 2, 3 уровня никакой помехи танку практически не делают, если, конечно, вы не подставляете борта. Как танковать на танке Т-62 в игре? Лучше всего танковать башни, если у вас появилась такая возможность. И если вы заняли такую позицию, то даже танки Т-64 и Паптом вас не смогут легко пробить. И главное, не подставляйте борт, корму или НЛД, который может пройти по Т-76 даже обычными снарядами, не говоря о другой боевой технике и снарядах. Используйте большие камни, сооружения, чтобы прятаться от снарядов, которые летят до того, как у вас появится значок засвета, и вы не успеваете вовремя среагировать, чтобы скрыться. Используйте кусты для того, чтобы не светиться, то есть основные принципы игры World of Tanks работают даже здесь. Чтобы не оказаться в ангаре после первой минуты игры, лучше всего играть вместе с командой или осуществлять тип поддержки. То есть вы ищете такое место, где вы не светитесь и можете вести обстрел местности, который вам необходим. Если бой разворачивается на открытой местности, то ждите привета сверху, то есть нужно будет бегать от арты, а тут она очень быстро перезаряжается и сводится, если так получилось, что вы оказались в самом пекле, то вас спасает только грамотная игра или ваши союзники. При грамотной игре вы можете стать занозой в пятой точке противника. Может вы не станете героем танковой баталии на этом танке, но получить удовольствие вам гарантировано. И еще друзья, это только мое личное мнение, я не собираюсь его вам навязывать, я ее только высказываю, у каждого свое видение мира. На этом у меня все, друзья. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комменты. Удачи в виртуальных боях.